Всем привет, спасибо, что смотрите это видео. Сегодня я хотел бы рассказать о устранении ржавчины в салоне автомобиля, коррозии там или кто как ее называет. В общем, в данном случае у нас коррозия была в водительском и пассажирском месте кузова, это в ногах. Это довольно-таки частый случай, так как удары там по днищу на машину приходится в эти вот в основном места, там шкрябаешь где-нибудь, переезжаешь через какие-нибудь валуны. Те, кто любит оффроуд, это поймет, короче. Вот. В чем суть-то данного видео? Суть в том, что взяли болгарку, на нее одели чистящий диск, такой щетиной, такой пушистый. Зачистили все эти места до железа, чтобы оно блестело. Также не только те места, также вообще где у нас есть какая-то ржавчина большая, да и маленькая тоже, если вы туда подлазите, тоже зачистите обязательно. Зачистили, вот, взяли грунтовку, грунтовкой это все залили, чтобы это не ржавело, вот. После чего подождали, пока грунтовка высохнет до полного ее высыхания, она становится матовой. Сначала она такая типа как глянцевая, а потом матовой становится. Это она уже когда высохнет. Вот. После чего взяли мастику, намазал тоненький слой, положил на нее сетку вот такую вот. Кстати, очень удобная вещь. Не первый раз пользуюсь в таких вот случаях. Очень сильно выручает. Мне кажется, для тех, кто вот подиумы делает, тоже можно было бы первый слой ложить из такой вот сетки попробовать. Для автозвука, кто подиумы делает. Она, во-первых, липнет, болтается, ничего. Если в нее, кажется, намазать смолой, она довольно-таки тоже жесткая будет. Вот. Что хотелось бы еще сказать. Намазал тонкий слой, положил эту сетку, ну и потом уже такой нормальный слой промазал. Наложил. Проверил вот лампочкой снизу, посветил, там сверху посветил, под дно заглянул, посмотрел. В общем, просветов нету. Все отверстия, которые были, заложило, получается, залило их этой мастикой. Вот. Отверстия были, ну, примерно там, полсантиметра по диаметру. Ну, их довольно-таки много было. Ну, это с водительской стороны. Самая ходовая такая сторона, сами понимаете. С водительской стороны там буквально пару щелей, что ли, было каких-то. Ну, таких не очень больших. Ну, ржавчины все равно хватало, как бы пришлось вот так вот сделать. Вот. Что еще хотел сказать? Ну, все, что вам понадобится вообще для этого. Это болгарка, шлифовочный диск, ну такой специальный, щетина, кисточка, банка, в нее мастику наливайте, как бы с банки неудобно брать вот с такого вот, сами понимаете, если тем более она на дне. И вот такая вот сетка. В любом строительном магазине вы все это найдете. В общем, можно было, конечно, сделать это все по-другому, там взять, вырезать, переварить дно. Ну, как бы такой более бюджетный вариант, мне кажется, и надолго сохранит эту машину еще. Это дно. Это днище. Днище машины надолго еще сохранится. Вот. Стика вот такая вот у нас сланцевая. Фирмы Старт. Короче, это не реклама, если что. Что еще хотелось бы сказать? Сейчас я вам скажу одну вещь. Вот. Это болгарка. Вот он, это щетинистый диск, короче, на ней. Это сейчас он такой нормальный, ровный. И то как бы вот тут видите поменьше, а тут побольше этих волокон. Так вот, когда покупаете, вы обязательно переверните, посмотрите, не будьте такими дураками, как я. Короче, переверните, посмотрите, чтобы равномерно щетина была
Потому что, когда я взял, с одной стороны было ее много, а с другой поменьше. И пришлось ее обрезать болгаркой. Где-то вот, может тут вот увидите. Короче, срезал лишнюю щетину. Потому что руки било так невозможно было. Такая вибрация шла, у меня же на мозги встряхивались. Ну вот, после этого, короче, я обрезал это все. Болгарку в руках держать вообще невозможно, так что будьте аккуратны. Смотрите за всем этим. Ну, что получилось? Что у нас снизу хочу показать. Ну вот, дырка в соединении. Вообще машина таки довольно старая. Вон они, видите? Вот. Но это еще потом снаружи можно будет тоже замазать, мне кажется. И вообще надолго хватит этой всей штуки. Вот. Спасибо, что досмотрели это видео до конца. Если понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь. Может быть, еще что-то полезное найдете на моем канале. Всем спасибо, всем добра, хорошего настроения.